Весь конец мая и начало июня мы то и дело что говорим о eFootball 2024, с небольшим перерывом на обновление в eFootball 2023, как вдруг появляются очередные новости по потенциальному обновлению до 24 части. И уж не осуждайте меня, но предлагаю их также обсудить в сегодняшнем видео. Как-никак эта тема все еще остается на повестке дня, в то время как остальных не сказать, что много, поэтому в лишний раз выбирать не приходится. Сегодня поговорим о Бундеслиге в eFootball 2024, о ближайшем объявлении кроссплатформенности и ее потенциальном появлении в eFootball 2024, ну и также парочка слов о потенциальном анонсе, который может случиться в июне-июле. Поэтому устраивайтесь поудобнее, поддерживайте это видео своими лайками и подписывайтесь на канал с колокольчиком, если находитесь здесь впервые. Но перед тем, как мы приступим к новостям, хотелось бы отметить, что наши друзья из киберспортивной организации PS Makers открывают трансферное окно и приглашают всех желающих пройти просмотр в их академию с возможностью присоединиться к программе обучения командным играм в составе PS Makers Football Academy of eSports. Команда ставит перед собой цели отыскать игроков в eFootball на Sony PlayStation и желающих прогрессировать в футбольном симуляторе, подготовить участникам к турнирам 3 на 3 и 11 на 11, ну и заодно сформировать конкурентный состав игроков клуба в командном режиме игры. Если вы считаете, что вы подходите для этих целей и имеете соответствующее желание и возможности, то необходимая ссылка для регистрации ожидает вас в описании и закрепленном комментарии. Всем удачи! Все эти новости, которые были заявлены в начале ролика, были любезно собраны одним турецким сайтом, который собрал их непосредственно из Твиттера, где мы все новости и слухи и подчерпываем. Конечно, я также буду ссылаться и на первоисточники этих новостей, но так или иначе, по большей части буду цитировать этот самый турецкий сайт. И начнем мы с анонса до обновления eFootball 2024. Как сообщает эта небольшая статья на сайте, в каком-то определенном временном промежутке Ренан Гальвани успел объявить о том, что в начале лета последует анонс до обновления eFootball 2024. И почему я упомянул в начале о том, что где-то я буду ссылаться на первоисточники, где-то не совсем, потому что такого объявления от Гальвани я лично не наблюдал. Но тем не менее это упоминается на сайте. Суть заключается в том, что в начале лета, где-то вот в июне месяце до августа, Konami так или иначе, но должны представить анонс обновления до eFootball 2024. Это, в принципе, может произойти, но у меня много сомнений, потому что предыдущим летом, в преддверии обновления до eFootball 2023, как таковых анонсов и не было. Может быть, за неделю, за две до релиза конкретного этого обновления, может, что-то и было. Но факт остается фактом, что все лето мы тогда сидели без анонсов на предстоящий последний месяц лета. Поэтому конкретно к этой новости я предлагаю относиться с небольшим скепсисом. Хотя, если так подумать, то и следующая новость не шибко далеко ушла, но мы имеем небольшой первоисточник в лице блогера, который ею и поделился. Французский блогер eFootballeur или eFootballeur обмолвился о том, что Konami могут в ближайшее время объявить о кроссплатформенности в eFootball 2024. Что примечательно, как такового источника, откуда он взял эту информацию, он также не привел. Каких-то иных инсайдов за ним ранее замечено не было, а поэтому даже предположить, откуда он мог взять эту информацию, у нас не получается. Но если я не ошибаюсь, то этим же инсайдом и делился Ренан Гальвани, именно что репостил запись этого блогера, а поэтому такое также может произойти. Но важно отметить, что упоминается именно анонс кроссплатформенности непосредственно уже в обновлении до 24 части. То есть кроссплатформенность не относится ни к летнему обновлению, ни к eFootball 2023 в целом. Ну и самый громкий слух, который успел проскочить за последнее время, это возможное появление Бундеслиги, ну или по крайней мере ее фейкового вида в eFootball 2024. Все началось с того, что Konami, как всегда, поздравили своих партнеров в лице Мюнхенской Баварии с чемпионством в Лиге Германии. Но вы знаете, что ввиду отсутствия лицензии, Konami особо не могут упоминать название чемпионатов, будь то английская премьер-лига, или целая Бундеслига, или Ла Лига, а поэтому
поэтому они обходятся либо абстрактными названиями чемпионатов, либо и вовсе их не упоминают, просто пишут, что поздравляем. И это уже подталкивает многих игроков на мысль о том, что в eFootball 2024 может появиться фейковая германская лига, потому что Konami вкратце ее упомянули. Вся загвоздка лишь в том, что последний раз немецкая лига вот в своем фейковом виде в PES появлялась где-то в 4 или в 5 части. С того момента мы ее больше в игре не наблюдали. Но ввиду того, что у Konami есть соглашение с Бундеслигой, только немного для другого проекта, все-таки позволяет думать о том, что в eFootball может появиться Бундеслига. Вряд ли в лицензированном виде, но как минимум фейковом так точно. Примерно такого же мнения и Ренан Гальвани, то есть полноценно лицензированной Бундеслиги мы не увидим. Скорее всего 2-3 клуба, как это происходит и с остальными командами из прочих чемпионатов. Но шансы на ту же фейковую Бундеслигу, они так или иначе, но сохраняются, и вот уже такой возможности, я думаю, отрицать нельзя. Ну и на этом наш очередной дайджест новостей и слухов по eFootball 2024 подходит к своему завершению. Как и всегда, в комментариях под этим роликом я буду рад узнать ваше мнение касаемо всего услышанного, насколько вы верите в кроссплатформенность с обновлением до eFootball 2024, насколько верите в появление Бундеслиги, ну и в целом, стоит ли ждать анонс от Konami. Пишите в комментариях. Поддержите это видео своим большим пальцем вверх, своим изумрудным лайком, подписывайтесь на канал и бейте в колокол, чтобы не пропустить следующие видео. Ну а у меня же на этом все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и услышимся в следующих видео. Всем пока, дорогие друзья.